Итак, появился свист, когда автомобиль находится на холостом ходе, а также при езде на первой и частично второй передаче. Вся проблема, значит, крылась в ремне генератора. То есть он был у меня расслаблен. Потому что болт, отвечающий за натяжку ремня, был полностью свинчен. Даже не понимаю, как это случилось, но это так. Значит, взял ключ на 10, затянул болт и по мере проверял натяжку, то есть мы не должны его перетянуть. После чего взял ВДшечку, побрызгал на обе оси ремня, так скажем, для безопасности. После чего произвел запуск автомобиля, и свист пропал.